LG VK69162N – пылесос для сухой уборки с циклонической системой фильтрации. За транспортировку отвечают 3 колеса, при этом переднее является направляющим. На верхнюю плоскость вынесены клавиши включения и сматывания шнура. Мощность всасывания достигает 350 Вт. В качестве пылесборника используется пластиковый контейнер с системой эллипс-циклон, объем которого 1,4 литра. На выходе воздух очищается, проходя через микрофильтр. Модель комплектуется складной трубкой, шлангом и щетками для уборки разных поверхностей. К преимуществам LG VK69162N стоит отнести высокую мощность всасывания и легкий в очистке пылесборник.